вот мы где-то идем посередине Волги. Да, ничего не видать. Ветер, снег. Как на Северном полюсе практически. Да. Практически как на Северном полюсе. Вот. Отдохну немножко. Потому что ветер прям в лицо. Мы шли, наконец-то дошли. Повтори еще раз на камеру. Ну как? Бодренько. Сколько? Минут 40 топали. Ты думаешь, тут есть рыба? А? Ну смотри, если ее тут нет, обратно пешком пойдешь. Вот такие закаленные у нас. Мороз и солнце, день чудесный, брат. Минус ветрище, холодющий. О, больные рыбаки подвигаются, в нашу сторону идут. Смотри, думаешь, что тут тоже есть рыба. Мы их всех обманывали. Увели с рыбных мест, спасли рыбу. Слава нам. Рыба пока нет. Надеюсь, что она подойдет. Смотри, не зря же мы сюда пришли. Кстати, ее тут не будет, будем ходить. Лед сегодня интересный какой, вот если так посмотреть. Какой сегодня лед. Вот подошла правильная рыба. Поймалась. Хороший окунек. Огромный такой. Ну, нет, с удочкой, конечно, не большой. Первая рыба есть. Замечательно. Главное правильно подобрать нажим. Знаем, куда брать темп.